Паралімпійських ігор футбол 7 A Side по сім гравців на полі з'явився 1984 року. У цих змаганнях беруть участь спортсмени із наслідками дитячого церебрального паралічу. Тож у нас такий футбол називають футболом ДЦП. В Україні він почав розвиватися 1997 року, а вже за рік наша збірна виграла чемпіонат світу, блискавично увірвавшись до світової футбольної еліти. З того часу із жодних змагань усіх рівнів наші футболісти не повертаються без медалей, переважно золотих. Саме з тріумфальним шляхом цієї команди пов'язує і власні життєві досягнення заслужений майстер спорту України, нагороджений медаллю за працю і звитягу, кавалер орденів за заслуги третього та другого ступенів Андрій Цуканов. Поїхали ми в Сідней. Ми не зайняли перше місце. Хоча наша команда була дуже сильна. Тобто, ми програли. Я дуже сильно плакав. Мы плакали я, и еще один мальчик, мы очень, мы, я рыдал просто. И вот начиная с того дня, когда мы проиграли Олимпиаду, мы все четыре года жили только тем, чтобы завоевать золото. И вот, когда я уже завоевал золото, мы стояли на пьедестале, я сделал, ну я это же всегда делаю, да, там, я целую медаль, как бы я благодарю за это Бога, и эту всю победу, как бы, даю маме. Я очень хотел при жизни, чтобы она это застала. Но это как бы не жест, это как бы не на публику, потому что никому что показывать. Я просто считаю, что вот так вот, через, ну, через такой жест я с ней как-то общаюсь. Ну, в принципе, я на любых соревнованиях, там, Олимпиада, не Олимпиада, то есть я все время благодарю Бога за забитые мячи, потому что я люблю забивать. Мне не часто получается, но я очень люблю. Благодарю маму, потому что если бы не моя мама, ну, в конечном итоге все равно все, что у меня есть, я благодарю маме. Андрій Цуканов народився у Кіровограді 28 листопада 1980 року. Діагноз хлопчика дитячий серебральний параліч. Тільки мобілізував його матір Ларису Цуканову на боротьбу за майбутнє дитини. За здорове, успішне майбутнє. Батьки розлучилися, і Лариса із сином переїхали на Львівщину до невеличкого містечка Червоноград. самый счастливый период жизни своей я прожил там. У меня было счастливое, очень счастливое детство. У меня не было да, там избытка в чем-то, 38 миллионов игрушек не было. Но у меня было все в порядке. У меня была мама, меня любили. Я вообще ее считаю героиней. Она от меня, во-первых, не отказалась. То, как встречается у нас в жизни, да, там немножко какие-то проблемы. Детей бросают, там, куда-то в интернаты сдают. А вот мама со мной всю свою жизнь прожила, и всю свою жизнь она меня оберегала. Колишня спортсменка вона чудово розуміла, що тільки через спортивні навантаження син зможе поліпшити фізичний стан. Спочатку гімнастика, а згодом плавання, на думку матері, якнайкраще сприяли фізичній реабілітації Андрія. Ми ходили тільки в здорові групи. І, я здоров я, і в за ходив зі здоров'ям. Тобто, везде. Інколи не півправда. Інколи відверта брехня. Хабарі тренерам та лікарям Лариса Цуканова не зупинялася ні перед чим задля того, щоб син відвідував спортивні групи разом зі здоровими дітьми. У цій боротьбі матері з системою, що викреслювала інвалідів із нормального життя, загартовувався і характер самого Андрія. Банальний примір да? там, дівання на прогулку. разделили на две команды деток, кто быстрее одевается, тот и выиграл какой-нибудь там приз придумали. да. Если я попал в чью-то команду, да, то сразу уже все сами детки понимали, что, то есть мы проиграем. И меня вот это заводило с самого детства. Я старался, ну, и в конечном итоге в принципе получалось так, что мы иногда даже выигрывали. Самый тяжелый момент везде, в садике, в школе, это первое знакомство, то есть я обязан всем объяснить. Я как парень, я должен был здороваться, да, там, и вся проблема в том, что РЦП у меня было на право, правосторонний гимпорез, то есть правая сторона. То есть при первом же рукопожатии я должен был объяснять, грубо говоря, что я не Вася. В детстве это выглядело примерно так. Я упал с балкона со второго этажа, сломал руку, мне сделали, положили гипс, неправильно сквозь кость, но сразу ее нельзя там разъединить. И, в принципе, ждем период, когда все там сочется, чтобы опять сломать. И доктор мне все сделает, и у меня будет обалденная рука, как и у всех. Я хромал, я всем говорил, что вот, я на термозоль. Ну и лет, лет 12-13 у меня была мозоль на ноге. То меня ударили травма, то я там мозоль. Ну, я четко понимал, что если сказать правду, оно, в принципе, никому не надо. Единственное место, где я себя не чувствовал как бы инвалидом, это была семья. Я только куда-то выходил за пределы семьи, с этим сталкивался очень сильно, причем в детстве это как бы, ну, дети же не особо как бы не думают, что они говорят. И сказал там и пошел. Ну, все вопросы я решал сам. То есть, если возникал какой-то вопрос, да, там, что словами не понимали люди, это приходилось, как, в принципе, как и все нормальные люди, там драться. Самый хороший наставник там была моя мама, она меня всегда учила, что все нормально, в принципе ты старайся не обращать внимания. То есть, дрался, не дрался, получал, не получал. Жалость я никогда такой вот явной, да, как, мамы там любят оберегать, там, как... такого не было. Я от мамы никогда не слышал, что я инвалид или что. Обычный мальчик, ну и чуть-чуть не та ручка, не та ножка, вот и все. Поэтому в процессе так и нормально все вышло. По жизни просто мне это очень помогло. В принципе и слово, ну как бы в обиходе в нашей семье появилась инвалид только вот когда не стала мамы, да там возник вопрос о том, что можно оформить пенсию какие-то деньги получать, потому что был я и бабушка, мы были только вдвоем и мы не сразу нашли ответ, что сказать доктору на вопрос почему мы пришли в 17 лет получать руку, потому как говорят, люди же приходят можно раньше там какие-то льготы, какие-то там куда-нибудь санатории. когда мы начали ему рассказывать, что мама была против Того, щоб його син ну, там і маки там пенсіонно обдостерігання не просто називався інвалідом, навіть так дев'яносто третього року вони повертаються до Кіровограда. У місті складно знайти спортивну секцію, і ще складніше потрапити на заняття без позитивної довідки про стан здоров'я. Зрештою, Андрія зараховують до секції настільного тенісу. Саме там його побачив один із тренерів щойно створеного Кіровоградського обласного центру «Інваспорт». Чесно сказати, ми, ми одразу з ним як сказали друг «до свидання», тому що я сказав, «мені воно не треба, дорогі мої, я пішов додому». Як-то мені було… Е... я стіснявся. Не знаю, у мене ось такий… Це я інвалідний спорт, там… Не було такого масового розвитку, як зараз, да? тобто, як якби... Сейчас это для меня это сейчас уже престижно. То есть это как бы уже какой-то статус определенный. Тогда это просто было, да. Сразу мне это все не понравилось. Я не знаю, почему, объяснить как бы я не могу, но мне кажется, что я просто застеснялся. Но когда он уже начал там ходить, там говорить, давай, давай, я просто ушел от с этого тенниса и больше то не приходил. Утим спокою хлопцеви не дали и завернулась по допомогу до родичев. Тед меня посадил на кухне и сказал, если ты хочешь заниматься спортом, да, то Тебе реальный шанс дается в жизни заняться среди таких, как ты, людей. Если ты хочешь добиться каких-то успехов, результатов, то с равными себе то есть у тебя есть все, все шансы. В инваспорте Андрей распочинал из плавания. Когда они меня первый раз увидели в бассейне, все подумали, ну и минимум какой-то. Ян Торп да, там, очень серьезно плавает. Ну, Ян Торп – это олимпийский чемпион по здоровому. І все, всі ахнули і сказали, що все з будет буде плавати. Все бы було бы хорошо, но если б был бы не героїв. Опять же, я поплавав неділю-дві, і басейн благополучно закрився. Тобто то, мене але невдовзі «Інваспорт» проводив перші обласні легкоатлетичні змагання. Андрієві запропонували взяти в них участь. Пішов-побігав, одразу я став мінімум, там, я не знаю, Джонсоном серйозним. Я виграв все, що можна було виграти. Без подавки, все, я став легкоатлетом. Перспективного легкоатлета запрошують до Дніпропетровська, де всередині 90-х років був найпотужніший в Україні осередок інваспорту. Відповідно, і кістяк національних збірних формувався там. Але неповнолітній Андрій ще не отримав середню освіту. Проблему вирішують майже сенсаційно. Впервые в истории выхованцами высшего училища физической культуры спортивного интерната стают подлитки-инвалиды. Я захожу в класс, и все на меня начали смотреть. Причем так, ну, я понимаю, что я новенький, да. Что-то все так меня осмаривают, начали мне как-то так. я пошел, сел на заднюю парту, да, там, и сижу. Прошел урок. То есть я проучился практически целый день, да. И мне ближе к концу всех уроков подходят мальчики, и говорят, «А ты Цукана?» и Я говорю, «Ну, да, Андрей Цукана». «Так, а ты что, инвалид?» Говорю, да, инвалид, а что ты спрашиваешь? Нам тут проводили беседу, наверное, за неделю две нас предупреждали, что придут инвалиды. Вы же, там смотрите, не обижайте их, там, помогайте. Я говорю, это, в принципе, могу и сам нахамить, если надо. Мне там очень понравилось, я многому научился у ребят. То есть, в принципе, в любой, как, знаете, как были, у меня были какие-то проблемы, да, там мне все время намекали на то, что ты учился в интернате, и ты плохому научился. В любой сфере, в любом обществе можно брать и хорошее, и плохое. Но я что-то думаю, ну, как бы я считаю, что в интернете я взял только хорошее. Может быть, что-то и плохое взял, но без этого как бы никуда не денется. Но много хорошего почерпнул в плане вот футбольной команды, в плане, в плане футбольного там, да, там, футбольная дружба, да. Я когда первый раз увидел, когда ребята на каникулы уезжали, целовались друг с другом, для меня это был шок. Реально шок. Я никогда такого не видел. Они, уезжают на каникулы, они целовались, обнимались. Они приезжают на каникулы, с каникул, они обнимаются, целуются. Это были как бы семейные отношения. Ну, люди просто там были с восьмого класса вместе, да. Они занимались футболом. И не хочу сказать, что много из них добились очень больших результатов. Но мне очень приятно, что вот сколько мы уже 10 лет не учимся вместе, кого бы я ни встречал, нам есть о чем поговорить. Мы для другого друга не чужие люди. И В большому щиту, я, конечно, не хочу хвастатися. В своїй команді я теж привів вот эту привычку там. здороваться це обнімався. Проживання та навчання разом із футболістами підігрівало давнішню пристрасть Андрія: футбол. На футбол він поте від матері тікав із басейну ще у Червонограді. Про футбол запитував тренерів кіровоградського інваспорту. Але тоді футбольної команди ще не було. І в спортінтернаті Андрій навчається як легкоатлет. Головний тренер паралімпійської збірної України з легкої атлетики Ірина Двоскіна вважає цуканова надзвичайно перспективним бігуном і ретельно ним опікується. Я приїхав з керату, у мене було якесь мнення, я там був в кірараді там сам себе на уме. А тут прилепилась женщина, которая за мне еще и бегать с утра до ночи. Я сейчас такую, да, говорю, что там вот она мне сам цель какую-то поставила. Я думаю, за что ты мне рассказываешь? Еще до той Олимпиады, там каких-то там воздвижений, там какие-то достижения, еще очень далеко. А пахать надо сейчас. Как-то непонятно мне было. Я же хотелось так сразу раз. Ну и пахать приходилось очень сильно. Много добился в спорте, прошествии 10 лет футбола, да. Благодаря ей, потому что она научила меня просто тренироваться. И она очень плотно мной занималась. На каком-то этапе я узнал про футбол. Я помню, кто мне это сказал. Я уже сейчас могу сказать, что это сделано было специально. Может, из-за ревности тому, что мне так уделялось мое внимание, потому что я брыдил этим футболом. Я про футбол везде разговаривал, я же там с футболистами в интернете, я на выходных играл. Мне сказали, Андрюша, есть команда, сборная Украины, дали телефон тренера, позвони. Дело в том, что тогда очень часто практиковалось в паралимпийском этом спорте выступление спортсменов в некоторых видах даже спорта. Не так было такое еще развитие у нас, чтобы не столько было спортсменов, чтобы, ну, если человек может заниматься легкой атлетикой, наверное, и когда-нибудь играл в футбол, может заниматься футболом, и наоборот. 98-го року Андрей Цуканов поседая шестое место на чемпионате свиту с легкой атлетикой. Такой результат тренерским штабом расценивается как полный провал. Адже надеялись только на медали. А за два недели стартовал чемпионат цвету с футболу у Бразилии. Мы поехали в Бразилию. Я не очень удачно индивидуально выступил. Но в целом команда заняла первое место. И уже все. Вопрос о легкой атлетике отпал сам собой. Я считаю, что я склонен больше коллективным коллективным действием. Не ближе вот команда, ближе вот эти отношения человеческие. Хотя и в футболе индивидуально можно себя проявить. Не ущерб команде. В команде, несмотря на то, что он один из аксакалов команды, человек, который стоял у истоков команды, тем не менее, казалось бы, вот ситуации приходит новый игрок, и он должен бы поставить себя намного выше, но он всегда приходит на помощь к этим новичкам. Хотя по законам спорта каждый новичок ⁇ это, в общем-то, человек, который в перспективе может выбить его из э, с той позиции, которую он занимает в команде. Сейчас я подсознательно знаю, что пора уже все наигрался. До свидания. Уже молодые ребята, у меня ребята там 10-7 лет разницы. То есть уже, уже все, уже наигрался. Тяжело 10 лет. В зборні, а цього, я ще лет 5, там, да, дал, 15 років. В принципі, я себе ніде не вижу в жизни. То есть, как бы, не задумался об этом. Но я твердо вірю, що я найду себе в жизни. Почему-то я уверен на 100%. Збірна України кілька років поспіль тренувалася у місті жовті води. Влітку 2000 року Андрій залишає спортивну базу. Чтобы помочь товарищу по команде, с вступом до днепропетровского института физической культуры, в якому навчався сам. Мы купили билеты, был промежуток времени, увидел девочку, она, смешненькая была, кучерявенькая такая в очках. Я с детства что-то не люблю кучерявых вообще. То есть маме я все время говорил, что у меня, если меня будет женат, то только не кучерявая. Ну и кач... с очками тоже как бы ну, на любителя, да. А тут мне понравилось все. Здравствуйте, здравствуйте, познакомились, там, ну я в принципе всегда мне познакомился и опять же стал вопрос, а вдруг она узнает, кто я, что я? И, и, и даже в то время для меня как бы это актуально было, ну, как это все сказать ей прямо. Да, Раз Оля, я инвалид. У нас некоторые так делают. Ну, в общем, все с собой как-то получилось, мы с ней поговорили. И меня ну, сразу я спрошу, сколько вам девушка лет? Она и 14. И все. И как-то как немножко, да, так возраст... Удивил меня, ну, я ж, она мне так сильно понравилась, что если бы она сказала, что ей 12, мы бы пообщались все равно. Когда мы познакомились с Андреем, я была еще школьницей. Конечно, с самого начала знала, кто он, где он играет, э, но настолько мне сразу понравился, что это было уже абсолютно неважно. Мои родители, конечно, тоже знали, где играет Андрей. Но я думаю, для них в первую очередь важно было, чтобы со мной рядом был просто хороший человек, а все остальное уже не имело значения. Мне кажется, что у каждого человека есть свои недостатки. Просто у кого-то это скрыто, это внутри, а у кого-то это видно, это снаружи. И, по-честному, я себя как дурачок чувствовал. Ну, я же говорю, что мне вот 20, там, она девочка такая. И причем все знали. Що є 14 літ, ну жона маленька. Ну, ми ж всі люди футболісти, ребята потрапляли так прилічно. Вони бачилися двічі тричі на рік під час тренувальних зборів футболістів у жовтих водах. А після появи у паралімпійців нової спортивної бази у Євпаторії зрідка просто передзвонювалися. А потім Ольга приїхала вступати до інституту. Подзвонила Андрієві. І дуже швидко приятельське дружнє спілкування переросло у дещо більше. Актарас я сиділа вдома, слушала музику, і тут мені приходиться общення Включи радіо, такую та волну. Я включаю радіо. Оттуда голос Андрея. Он рассказывает о том, что он встретил такую замечательную девушку, он ее безумно любит. Для меня это было действительно очень приятно, потому что, мне кажется, не каждый мужчина сможет позвонить на радио и рассказать на всю страну о том, что он любит кого-то. Мы с Андрюшей очень хотели малыша, поэтому, когда я узнала, что беременна, Андрей предложил, если родится девочка, то называть ее буду я. Если же мальчик, то называть его будет он. Так как у нас родился сын, то Андрюша назвал его Назаром. Но второго нашего сыночка называла я. Я долго думала, я читала много книжек, а потом в конце я решила просто сделать приятно папе и называла его Андреем. Во-первых, мне очень нравится это имя. Во-вторых, я думаю, что если наш сын вырастет таким, как папа, это будет очень здорово. Народах Андрюша тоже присутствовал. Мне было намного легче, когда он был рядом. Он меня очень поддерживал. И когда ребенок появился на свет, не только мама, да, вот как надо, держала его на руках, но еще и папа. Поэтому для нашего старшего сына Андрей большой авторитет. чемпионат мира, чемпионат Европы за плечами, да, там. Причем с каждым соревнованием, как бы я индивидуально рос. Я приехал, да, как-то в один момент не стало дяди, не стало мамы. Ну, во-первых, это было очень тяжело. И во-вторых, вот эта цель, да, чтобы моя мама там увидела, что я действительно чего-то стоил. Уже я знаю, сколько мама в меня вложила, и мне хотелось отдавать все. Я... Мы получили хорошие премиальные за второе место на Олимпийских играх. То есть вот он как бы какой-никакой, но уже достаток. То есть я купил себе квартиру. Я мог кому-то что-то купить, кому-то что-то подарить, а не было кому, кроме бабушки. А очень хотелось за все, эти, за, ну, за, все то тепло, за всю ту любовь мама, хотелось, ну хотелось вот хоть так ее отблагодарить. Да? И вот потом Сиднейская Олимпиада, потом Афинская Олимпиада, там, в перерывах, да, там, чемпионата мира и Европы. Я как сам футболист, может и не великий футболист, но я играю в очень как бы, великой команде, которая делает результат. Я думаю, моя мама радовалась. Но я как-то свято верю в то, что там она сверху на меня все-таки смотрит и радуется за меня. Самая главная цель, как бы моя, да, что мне надо воспитать деток, так как воспитала меня мама. То есть они должны быть нормальными людьми. Конечно, я как уже. В принципе, футболист, я очень бы хотел, чтобы мои детки были спортсменами, да. Потому что, в принципе, спорт делает людей намного сильнее, чем на самом деле не есть. Просто я знаю, насколько это тяжело, спорт. Заходя Ленин, я, никто наставить не будет. Я очень хочу, чтобы мои дети очень любили Олю. Мама они должны любить, потому что это просто мама. А я, как отец, должен правильно себя вести по отношению к детям, потому что я должен заслужить уважение для того, чтобы они меня уважали, мне что-то надо тоже делать хорошее. Вот, я не знаю, не хорошие поступки, а правильно просто себя вести по отношению к Коле, по отношению к жизни, Андрей – это мой идеал мужчины, потому что все те качества, которые должны быть у настоящего мужчины, все есть у Андрюши. Он умеет принимать решения, он умеет совершать поступки. Рядом с собой я чувствую надежное, твердое плечо, на которое можно опереться в трудную минуту. Ну, как говорится, как за каменной стеной. вообще считаю, что сейчас вот на данном этапе моя семья, это просто, если брать строительные термины, да, это фундамент. Просто заложил я хороший такой фундамент. Здесь мне остается просто правильно все строить. Получится.